Здравствуйте, дорогие друзья! Сегодня мы с вами будем готовить салат из печени, картошки, огурца и кукурузы. Итак, что нам для этого понадобится? У меня куриная печень 300 грамм, вы можете взять любую другую. 3 маринованных огурчика, у меня 2 картошки, 2 столовые ложки кукурузы и майонез. Итак, приступим. Так, ставим сковородку на огонь, на небольшой, без масла. Выкладываем нашу печень на сковородку. Далее добавляем водички. Добавляем соль немножко по вкусу. И тушим нашу печень с открытой сковородкой до готовности, пока не выкипит вся наша водичка. Тушим примерно 20 минут. Итак, 20 минут у нас прошло. Печень вынули со сковородки. Теперь пусть она остынет, пока нарежем овощи. Картофель у меня уже отварной. Его нарезаем кубиками. Картофель перекладываем в тарелочку. Далее нарезаем огурцы также кубиками. Также все перекладываем в тарелку. Далее печень у нас уже немножко остыла. Мы ее нарезаем как хотите. Хотите кубиками, хотите соломкой. Я нарежу пластиночками. Все перекладываем в тарелочку. Далее высыпаем кукурузу нашу аккуратненько. Добавляем майонез по вкусу. И все тщательно перемешиваем. Сверху по желанию можете поперчить и добавить зелень. Вот такой простой салат у нас получился. Попробуйте, не пожалеете. Всем приятного аппетита. Пока!